конкурс автоэкспресс плюс его руководитель металлик стоит как бы он расскажет более дополнительно Основное, как бы критерием на конкурсе и с руководителем ну, многим была поставлена задача по обновлению транспорта в городе. Основной критерий, как на сегодняшний день, понятно, что мы идем и поговорим о больших автобусах, но с экономической точки зрения большие автобусы на сегодняшний день очень затратны и они не будут зарабатывать. Поэтому мы приняли решение такое для себя. Основным критерием выбрать это две двери, и чтобы ну, так как он был не обладанный, он был чистый пассажир и вписанные в тех паспорт места, так как на сегодняшний день у нас со спринтерами есть. Но много нюансов и основным условием конкурса на один объект идет на одно транспортное средство обладанное для инвалидов вы это видите как бы оно уже есть и им уже на сегодняшний день пользуется позбавленными нуля там, ну, как бы для колясочника удобно и, в принципе, довольны тем, что он ездит. Также ну, хочу сказать, что все, кто участвует в конкурсе и подали автомобили, все, которые поданы автомобили, будут обладаны GPS-навигаторами. Уже у нас на сегодняшний день обладаны также 15 маршрут и 2 маршрут. Но мы продолжаем обладание. Немного это ну, как бы улучшает нашу работу в том плане, что мы можем проверить ту же или иную жалобу, проверить график, если нету в вечернее время тех же автобусов, вечернее, дневное, Ну, то есть, как бы это дает свой результат небольшой, по крайней мере, на сегодняшний день. Но мы к нему стремимся к лучшему. Также самое, но ну, вы видите другие автобусы. Они как бы на сегодняшний день их немного. Но если все будет хорошо, и предприятие выиграет конкурс и заключено договор, то до Нового года. Большинство машин планируется обновить вот именно такого класса автомобилей, как вы видите. Большинство машин на этом маршруте? Да, или на этом маршруте. Да. Это 17 и 10-й. Когда да, да. закончится конкурс? Ну, конкурс, заседание конкурсного комитета 12 числа в понедельник. Будет заседание конкурсного комитета, где будет принято решение по самому непосредственно победителю ага. или проиграть. Сколько у вас машин, сколько вы уже заменили и сколько планируете до конца года заменить? Значит заменено уже 70% автомобилей. До нового года мы, да до нового года мы планируем еще заменить ну, процентов 20 на это надо немножко времени конечно как бы планируем в дальнейшем еще увеличивать автопарк по мере потребления, перевозки пассажиров. Скажите, кто вы вообще-то? Как вас зовут? Виталий Николаевич. А, а Есть мы. Есть мы. Скажите, чьи это автобусы, где его взяли? Значит, этот автобус был пригнан с Испании, даже вы видите испанский такой. Они все с Испании? Нет, не все. Некоторые были пригнаны с Франции, некоторые были пригнаны с Испании. Все чистые пассажиры, никаких переоборудований. Пассажиры, а, что? пассажиры э, Ну, пассажиры, значит, идет от 15 до 18 мест сидящих и стоящих 7-8. То есть до 25 мест общих мест. Не означает, что они развалятся быстро, если они бы ушли. Сколько, сколько они в эксплуатации были? Они в эксплуатации здесь, по Кремичеву, они буквально 4 месяца в эксплуатации. До... Вы имеете в виду да, да, да. за границей за границы не были эксплуатации от 5 до 7 лет. А, -а, -а. а правда говорят, что в каких-то уже есть Wi-Fi? Значит, уже есть бесплатный Wi-Fi в некоторых автобусах и в остальных бесплатный Wi-Fi будет еще установлен. Установлены GPS во всех автобусах. То есть все делается при комфортности. Это не потянет за собой увеличение стоимости проезда для пассажиров? Ну, на сегодняшний день стоимость перевозки пассажиров решает исполком. И я думаю, мы здесь некомпетентны. Ну, на сегодняшний день стоимость увеличится, насколько мы понимаем, не будет. Отсоландрование автопарка вы в этом да, и сикать пришлось? Ну, вы имеете стоимость автомобиля, да? Да. да. Но ну, чтобы понять не было, каждый автомобиль стоит от 350 тысяч гривен до 400. То есть для того, чтобы нам еще увеличить автопарк, нам нужно немножко времени, потому что это довольно-таки недешевое удовольствие, и время на это надо. Это а, авто я поняла, одна только, да, с пандусом, обладание пандусом? Да, да, по условиям конкурса Республика должен быть автобус для перевозки людей с ограниченными возможностями, что вы видите сейчас, то есть Периодически она выходит на маршрут? Значит, она где-то примерно минут 40 60 будет ну, расписание этого автобуса мы, расписание дум, мы, дум, мы думаем закупить еще один автобус для э, перевозки людей с ограниченными возможностями для того чтобы мы могли составить реально график, потому что вы понимаете одного график составлять это немножко будет может сбиться и будут немножко недовольные люди для того чтобы график был конкретный нужен еще один в дальнейшем планируем приобрести. Они ездят Покуп-- на солярке или на бензине или на топливо. топливо. Он с кондиционером у нас. Так что... Вы это тут лучше чтобы заходить, да, чтобы не было на машине спинтеры. Это так и не Ну, это спринтер, я уже повторял, да, чистый пассажир. И sadly, если... Ну, по условиям конкурса ну, нельзя ехать этих спринтеров. по условиям конкурса, ну, конкурса никаких спринтеров переоборудованных ну, чудесов нет. Это условия исполкома, которые были. Вы сказали, что есть Wi-Fi, есть кондиционер, что еще есть такого, что нет у других автобусов. Нет. Что вам еще сказать? Тантивандальної сиденья или нет? это, ні? Це сидія, які шли заводами згодові. Нікакі перепродування ще не подарувати. От, власне, шановні глядачі, щойно ми були на презентації нових автомобілів, нових маршруток, які сьогодні презентують у Кременчуці. Як ми вже чули, вони близько чотирьох місяців вже їздять містом. Виглядають вони ось так. Це 5 автомобілів такого типу. І один автомобіль, як ми бачили, такого червоного кольору. Він з пандусом для людей з обмеженими можливостями. Давайте зараз зайдемо, подивимося, що ж в них є всередині. Бачимо це такі розсувні двері. Для того щоб було зручно заходити, сьогодні контролюють монополісти. Вони це номер 10. Що так? Вона виглядає всередині. Ця маршрутка. Зараз подивимося, як ця маршрутка виглядає всередині. Зараз вже два на границі стоять уже жди. І я не лише довольствує, тому що просили помініти парка, то на це потрібно, на що ми розраховуємо, що надо буде адекватне, нормальне. есть Значит, вот такой вот самый стоит на границе, и два на границе еще стоит. Но ну, один ну, точно ну, ну, стоит, а второй точно стоит. Такой самый это один. Да, да, МО. А если мы переводим? Если Нажимаем и сзади если есть желание, Ну, там. все, ну, поняли, не надо. Окна не антивандальные сейчас выпали. А то у вас еще молотки, как их не поворовали. Нет, нет, нет. <как> ну, классно <как> так и выглядят. Сейчас мы найдем, Це такі маршрутки будуть їздити нашим містом. Вони вже їздили, як я казала і казали транспортники. Планується, що будуть закуплені додаткові маршрутки. Дві з них вже стоять на кордоні з Україною. Це маршрутка ще одна для перевезення людей з обмеженими можливостями. І Ще одна такого типу. Ще одна така маршрутка в дорозі до кордону України. Шановні глядачі, я з вами на зв'язку була репортер сайту міста Кременчука. Олена Маляренко найсвіжіші новини читайте на нашому сайті нуль крапка